Приветствуем вас на канале Раиса Гриченко «Дача, сад, огород, цветы». В 2018, 2019 и 2020 годах я проводила вычеты для определения дней живой воды ежемесячно в течение всего года. Мы с вами тогда рассматривали эту важную тему, и эта тема стала доступной только вот уже в 2018 году для нас. И вот эта важная информация была дана вам, и мы говорили о солнечных циклах. Начиная с 22 декабря, с дня зимнего солнцестояния, наши мудрые предки всегда вычитали раньше вот этот 27-суточный солнечный цикл оборота Солнца вокруг своей оси. И 18 января использовали затем и не только 18, а ежемесячно в определенные даты энергетику живой воды нашей планеты для перестройки на новые созидательные энергии. Эту информацию активно, кстати, использовала церковь, хотя уже в 2021 году так называемая освяченная живая вода перестала быть таковой, и многие в этом уже убедились. Энергетика воды окончательно поменялась, и космические события 2021 и сейчас, января 2022 годов, создают совсем другие энергетические импульсы, и вода в названные даты перестанет быть живой. И не надо будет ее заранее заготавливать. И сегодняшний церковный праздник Крещения не даст того результата, который священнослужители использовали раньше, получая святую воду. Как, впрочем, и люди, которые принесут типа освященную воду из церкви, уже не получат ожидаемого результата. Вода уже не та, и циклы Солнца продолжают меняться и сама Земля, и Солнечная система. Это видео мы записываем поздно вечером 17 января, чтобы 18 января утром информация попала в ваши световые поля. Да, вы все состоите из света, из прекрасного света, уважаемые зрители, подписчики, участники групп социальных сетей, те, кто смотрит наши видео. И не только. Кому-то эти знания, которые вы сегодня услышите в нашем видео, срезонируют, а кому-то захочется остаться в старых шаблонах страхов, болезней и надежд, что священник, окрестив воду, даст надежду на здоровье и улучшение благосостояния. Выбор у каждого свой. После переписки с несколькими нашими подписчиками мы решили поделиться этой сокровенной информацией, которой обладаем сейчас о воде. Мы просто рассказывали отдельным людям, что вы можете сами делать уже живую воду, каждый миг своей жизни. Ну а теперь эта информация будет доступна каждому. Частично тему новой воды мы уже поднимали в темах о замачивании семян, о поливах. Сегодня, в сутки выхода этого видео, происходят уникальные космические события. 18 января, в момент нахождения Луны в знаке Рак, будет фаза полной Луны в 2 часа ночи 50 минут. А в 7 часов утра и 3 минуты Луна перейдет в знак Лев. Мы уже знаем с вами, что границы зодиакальных знаков разделены не жестко и не резко. Энергетика знаков плавно перетекает друг в друга. Об этом мы с вами говорили, когда выбирали продуктивное время за каждого знака. Пиком знака считается область знака в пределах 3 градусов от его границы. Попадая на пик знака событие, в данном случае наше сегодняшнее полнолуние 18 января 2022 года, подвергается воздействию природы обоих знаков, того, в котором он астрономически находится, и соседнего к пику знака. Полнолуние
Фаза полной Луны попадает сегодня под воздействие огненного знака Лев, хотя астрономически будет находиться в знаке. Но самое интересное впереди, еще о полнолунии. На стыке второй и третьей фазы находится полнолуние, во время которого Луна освобождается от влияния Солнца и становится наиболее самостоятельной. Это самый интересный аспект, так как дух и душа разделены барьером, то есть землей. Оба светила, дневное и ночное, находятся на одной линии по разные стороны Земли. Символ этой фазы – богиня Диона. Эта древнегреческая богиня была супругой Зевса и матерью Афродиты. И Диона считалась вестницей богов, избранная ими для передачи важных сообщений людям. Как интересно! Отлично! Значит, можно нам ожидать интересную и важную информацию в это уникальное время. Но есть одно «но». И это «но» слишком большое. Луна при переходе из знака в знак входит в зону, где она не делает ни одного важного аспекта к другим планетам. В этой выключенной зоне Луна бездействует. Она не передает свой свет. Она без курса, как мы еще называем часто ее «спящая Луна». Смотрим время Луны без курса 18 января 2022 года. Луна уходит спать с момента фазы полной Луны с 2 часов 50 минут и до перехода Луны в знак Лев в 7 часов 3 минуты утра. И как все это называется? А это называется, что пришло время X для того, чтобы каждый человек сделал свой выбор и ступил на свой путь в это время безвременья. Своеобразное безвременье станет тем уникальным временем для нашего первого Творца, нашего Создателя, который примет от каждой души, от каждого человека экзамен. Для этого созданы все условия. Запущена и работает новая магнитная решетка, которая запустила для Земли, для всего живого и неживого на планете, для самого человека абсолютно новые частоты, новые световые вибрации, созидания мира и благополучия. Новая магнитная решетка – это высочайший уровень световой энергии, энергии самого Первотворца. Сегодня, 18 января, Крещение. Это религиозный праздник. Нам всегда было интересно, что Церковь так искусно использует солнечные циклы. Но наши мудрые предки не имели абсолютно никакой религии. Например, в Лемурии существовало понимание на уровне интуиции, что жизнь ориентируется на природу и что люди могут управлять будущим. Такова была основа их духовности. Интуитивное знание, что каждый человек в ответе за то плохое и хорошее, что происходит с ним. Как это происходит? А через воду. И причем это происходило всегда. Особенно это актуально станет с 18 января 2022 года. Вода – основа всего живого на Земле и в Земле. И вот это полнолуние в момент Луны без курса – уникальный момент принять важную истину. А истина звучит так: «Я отвечаю за этот мир, за мир, который сам создаю». Ответственность за нашу собственную жизнь лежит только на каждом из нас. И что в этой жизни будет? Будет благополучие, изобилие, здоровье, достаток. Или же что-то другое, негативное, даже не хочу называть. Вся материя сейчас возвращается на ту плоскость творения, которая раньше называлась тонким планом. И он уже другой. Старые, привычные формы, а также способы стираются, а остаются базовые, плюс разумная структура воды. Вода разумная. Вокруг человека
образовано квантовое поле, которое Вселенная видит и которое излучает энергию в планету Земля. Да, мы здесь для Земли, и нам все в этом будут помогать, если мы действительно будем эту энергию отправлять в Землю. Сейчас абсолютно у каждого человека есть это прекрасное квантовое поле, и оно ждет приказа своего руководителя, то есть самого человека. Давайте рассмотрим сегодняшнюю ситуацию, какая была раньше, и я наблюдала эту ситуацию очень много лет. Давайте восстановим это. А может быть и сегодня с кем-то происходит это. Вот что произойдет, если даже в такой когда-то почитаемый праздник Крещения человек встречается со своими знакомыми у храма или у источника воды, где происходит вот этот процесс крещения. И вот до прихода священника обсуждают знакомых, политиков, причем в самых негативных словах. Вода, у которой стоите и ждете освящения, вода в вашем теле, осуждающего и клянущего всех и вся человека, получает приказ вот такой плохой жизни. Никакие молитвы, никакие действия священника, кстати, у которого своих проблем хватает с паствой и с другими проблемами, и вот он не может изменить, никто не может изменить вот этот приказ, который был произнесен в это уникальное время, казалось бы. Это закон космоса. Но на этом не завершается написание приказа человека для новой жизни, и именно для этого человека. По дороге домой еще будут осуждение, обсуждение и посылание нехороших слов в адрес политиков, руководителей страны, региона и так далее, а также и родственников некоторых, друзей, знакомых. Придя домой с этой освященной так называемой водой, которая уже приняла весь тот негатив, который был высказан, вот устраивается застолье, где принимается алкоголь, как обычно принято в праздники, и начинается новый виток обсуждений за трапезой. Вот эта вся информация буквально вписывается в поле такого человека. И тех, кто сидит за столом, и в их поля точно такая же информация вписывается. В полнолуние, где с 7 часов утра трудится уже энергия льва, приказ принимается просто мгновенно к действию. Ваше поле уже наполнено как сосуд собственной энергией вибраций негатива, в котором находятся все до единой цепочки ДНК. Они сейчас настроены, они начинают работать, включены для здоровья, для мира, для благополучия. Но от этого всего человек отказывается. Вода, как информационный носитель в теле человека, наполнена, вот этого человека наполнена негативными импульсами. Или же, может, другая ситуация, когда человек позитивен, радостен, созидателен, желает всему миру искренне из всего сердца только добра. И вот у каждого человека с момента этого полнолуния будет своя вода, живая или мертвая. Живая при позитиве, мертвая внутри каждой клеточки и вокруг этого человека. Это световое поле превращается в темное поле с пробоинами. Вот этот момент очень важен. Каждый создает свою воду, живую или мертвую. Вода Земли, всех источников, изменилась с изменением магнитной решетки Земли. И никто это уже не отменит, и никто не сделает этого. Вода еще для всех живая 18 января 2022 года. Сегодня все сутки. И у каждого есть уникальный шанс с помощью этой божественной субстанции жизни перезагрузить все свои области жизни и самого тела, выбрав программу жизни в радости и счастье, или же негативную программу. Не хочу снова же даже называть эти слова. Надеюсь, из вышесказанного вы, уважаемые наши зрители, подписчики, участники групп социальных сетей, уже смогли понять мои действия,
Ведь на 2022 год я не буду составлять график живой воды на каждый месяц. До 2021 года старые энергии солнечного цикла, когда Солнце совершало полный оборот вокруг своей оси за 27 дней, в 27-й день происходило вот это волшебство на Земле. Вода становилась живой. Старая программа уже отключена, и никто ее уже не включит. Новое время, новые вибрации, новые энергии, новые частоты пришли уже на Землю. И вот эта погода, климат и все, что происходит, это же не доказательство того, что сейчас все новое вступает в силу. И теперь каждый может и должен сам творить живую воду в каждой клеточке своего тела, в окружающем пространстве. И кто, как не мы с вами, труженики садов, огородов, цветников, первыми осваиваем эти уникальные, созидательные световые энергии и становимся сотворцами и творцами своих райских садов. Новая магнитная решетка, новая разумная структура воды нам в помощь. Счастья, радости, мира и гармонии в вашей жизни. Творите живую воду каждый миг своей жизни для своего здорового тела, внутри тела, приказывая и отдавая только созидательные приказы, солнечную энергию и для здоровой земли, а также для здоровых растений, для экологически чистых плодов и ягод, для всех водоемов на земле и в земле. На этой позитивной ноте мы прощаемся с вами до следующего видео. С вами были, как всегда, авторы канала Раиса Греченко и Александр Волик. До новых встреч в эфире. Пока-пока!